Чтобы прыгнуть на кувшинку, нажми на бегу клавишу Ctrl. По воде ходить дело долгое. Гораздо быстрее получится, если прыгать по кувшинкам, понял? Берегись колючек, Шрек, а то мне придется их зубами вытаскивать из твоей шкуры. Опа! Разбойники! Шрек, я помогу! Нет, опа! Не бросай меня! Опа! К тому же Шрек все сделает. Смотри, что же сделает удар. Вот это... Хочу, чтобы меня... Я! Игра с их... Эй, Осля! Осля, Осля! Я! А, гляди, какой ослик славный! Что-то тут есть странное. Ой. Что это было? Я же слышал! Слушай, я не ботаник, но это дерево явно какое-то злобное. Эй, Осля! Осля, Осля! О, цветочный дракон и шут! Эй, ты! Угроза для экологии! Пол царства за пищу героя! Да, у меня корни были, я бы тоже злился. У нас сегодня будут котлеты из ослей. Это дерево надо как следует пить. Такого куста нельзя верить. Если я в ближайшее время не поправлю здоровье, я пропал. Можно считать меня параноиком, но это дерево мне не нравится. Что-то мне не жарко. Опа! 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 Это дерево надо как следует пнуть. Голова! Не нравится мне это дерево. Дай ему в ухо, зеленое. Хоть размазнёй такой-нибудь. Не лезь! Ребята! Тебя сюда не звали! Надо построить... Такого просто нельзя видеть! Я такой в мультике видел! Опа! Есть тут поесть что для героя! И соку бы неплохо выпить! Клиенты! Ты даже не понимаешь, с кем связался. Хочешь меня стукнуть? Жизнь просто легенда. Моли о пощаде, какие-то недружелюбные лазеры. Осторожно, Шерст! Сейчас попадаемся. Что меня всегда выводило из себя, так это говорящие коты. Сохранился. Эльфы знают крота. Попадаемся. Вам кот на язык наступил. Очень невежливо. Задержать постороннего. Молодец. Я быстро теряю силы. Мяу!
говорящих ослов. Эй, ты связался с чемпионом мира по подаче. Содержать постороннего. Я не будем драться. Постороннего. Сейчас пободаемся. Блин, я хвост подпалил. Ненавижу. Эй, эй, моя шкурка мне и так нравится. Я шел, а не шашлык. Сохранился. Выброс зелья боли через 3, 2, 1. Гони давай. Сохранено в лучшем виде. Ах, голова кружится. Путник. Повеселимся. А людоеды-то крутые. Где же он? Опа. Я его не вижу. Он просто испарился. Не мог же он исчезнуть. Куда он делся? Эй, а где он? Будь осторожней, коты весьма опасны. Сохранено в лучшем виде. Я же не виноват, говорю. Не виноват. Молодец. Стеречь ворота замка.
Молодец. Если я упаду в эти помои, моя прекрасная шерсть погибнет, и я умру. Если испачкаюсь, умру от стыда. Сохранено в лучшем виде. Санта-Мария Домика, бац! Ай! Сохранился! Если испачкаюсь, умру от стыда. Если я упаду в эти помои, моя прекрасная шерсть погибнет, и я умру. Моли о пощаде, кота в сапогах. Стой, блохастый жулик. Я прошел слишком много, что меня задержал кто-то вроде тебя. Такого больше не случится. Меня это не устраивает. Я на тебя плевать хотел. Я не маленький кочонок. Я их задержу. Вы двое, прочь! Может, я погорячился? Ага. Готовься. Если кто меня красавчиком назовет, убью. Дать его! Не дать ему бежать! Наши новенькие клинки пронзят тебя, красавчик! Молодец! И только глянь!
Отлично! Побег! Что сражаться с этим? Все по местам! Шрек! Сохранено в лучшем виде. Игра сохранена. Отлично! Вышло! Упс! Бою! Стеречь ворота замка! Стой! Вот он идет! Прости, извини меня. Если кто меня красавчиком назовет, убью. Я лишён штанов. По телеку показывают, что любовь — это так просто. Привет, десерт! Вау, вау! А? Это не десерт, осел, это наше тайное оружие. Тайное оружие? Его для нас испек сдобный булочник. Помочь нам штурмовать замок. Штурмовать мог? Он из пряничного теста. С ванильной глазурью и с конфетными пуговками. Кто ж его бояться-то будет? А, точно, гигантский. Понял. Круто! Ну круто же! На нас грядет огромный злобный пряник. К катапультам на стены вознесем молочные заряды. К бою, братья, враг силен. Какие будут указания? Я возьмусь за дело. Какие приказы, Шрек? Давай разломаем ворота, заберем зону, об остальном потом подумаем. Деревья вытирай, да швыряй с ними. Йо-хо, гляди, как побежали. Стену пролови, нам надо в замок ходить. Мой герой. Вот тебе подсказка. Давай от молока подальше держись. Напал? Он съест нас. Я крошусь. Я не переношу молока. Молочные бомбы. В атаку. О, нет! Умереть от печенья! Легко сражаться, если ты не пропечен. Осторожно! Взять его! Если кто меня красавчиком назовет, убью. Я погорячился. Ты зря тратишь мое время. Выше головы не прыгнешь. Неужели мне не с кем драться, кроме тебя? Вроде хорошо.
Я иду к Фионе, ты меня не удержишь. Ты недоразумение. Вот луковицу шинкуй, во как. Молодчина, Шрек, так держать, только от меня подальше. Ну что ж я тебе сделал-то? Оу. Молодчина, Шрек! Я тебя достану. Я тебя достану. Вот тебе. Ты проклянешь день, когда встретил меня. Ты зря тратишь мое время. И тебе доброго дня. Сейчас ты узнаешь силу моего волшебства. Выше головы не прыгнешь. Выше головы не прыгнешь. В одном я уверен. Подарка на 23 февраля можно не ждать. Неужели мне не с кем драться, кроме тебя? Черт! Ты недоразумение. Ты недоразумение. Я ведь король. Может, мне надо что-то сделать?